О, блядь, здорово. Здоров тебе. Black Metal? Да и это тоже, блядь. Да заебись, блядь. Black Metal это охуенно. Да. А умеешь пентаграмму делать руками? Блядь, научи. Пожалуйста. Сека. Смотри, две козы. Две козы. Переворачиваем. Щик. Одну на одну вот так вот ложим ручку. Пальчики соединяем. Блядь. Сука, я кадр ебаный, подожди. Две козы, вот, две козы. Вот две козы бери, две Да. козы. Чик. Совмещаем и одну на одну накладываем. И мизинчики должны сойтись. Мизинчики. Все, Ага. получилось. И вот эти два пальца, как в боулинге, обнимают руку. Короче, друг мой, у тебя получится скоро. Тихо. Ебать! Почти вышло. Ну все, ты уже такой, как бы, лютый. Блядь, братан, ты гений нахуй. Ну. Бля, заебись, но мне так громко. What is it? It's sheeran. I see fire. This is only this and just. Do you play Motorhead? Motorhead. No, I know only a few songs. No. Play something else. What is this? Play something. Metallica. Трем. Да, нормально играет. Cool, yeah. Cool. Good.